Hello. Всем привет. I'm sorry because Я очень извиняюсь. nobody told me. Никто не сказал мне. There is a problem of communication Это проблема, связанная с коммуникацией. Никто не сказал мне, что я сегодня должен буду делать. between Moscow and Paris because nobody told me I was supposed to play music tonight. Это проблема в коммуникации Москвы и Парижа. Мне никто не сказал, что я должен буду играть сегодня вечером музыку. So I can sing a song if you want. Но я могу спеть песенку, если вы хотите. You think I should sing or? It's Вы gonna думаете, я rain. должен спеть? You know, in France we have a saying: if someone sings very badly, it starts to rain. Во Франции, если кто-то плохо поет, то начинает идти дождь. What should I do? It's the same here. Okay. No, it's better if I don't sing. Really, Если все-таки можно, я не буду петь. Someone has music. You have CDs. Someone has an iPod. We can put music. Если у вас есть iPad или музыка, и можно что-нибудь поставить. Все-таки, может быть, мы тогда попробуем задавать Федерику вопросы. Yeah. Ah, okay. You have a question. Окей, вопрос. Okay, I'm gonna sit here. Bonjour. Et je trouve ça beau l'idée que peut-être ce livre 99 francs, c'est aussi la confession d'un enfant du XXe siècle. И мне кажется, что это исповедь сына, мой роман «99 франков» это исповедь сына 20 века. And now I will sing a song. А теперь будем петь. Oh no, there is cameras. I can't sing if there is cameras. Я не могу петь перед камерой. I will be on YouTube after that. No, no. С этого на YouTube. Еще вопросы? No. Еще вопросы? I will be on Twitter. No. К сожалению, не знаю французского языка. Я учусь на факультете рекламы, есть ли смысл мне заканчивать его? Je ne parle pas français, mais j'ai fait mes études dans une faculté de publicité. Est-ce qu'il y a raison de terminer ce faculté? De continuer mes études? À démissionner tout de suite. Faites-vous virer. Écrivez un livre. Уходите прямо сейчас и пишите книжку. Еще вопросы? I finish my vodka and then I sing. Я закончу мою водку и посмотрю. Я не дам микрофон. Если бы вы играли сегодня диджей-сет, вы бы играли на CD или на виниле? Si vous jouez le set de DJ, vous voulez jouer sur vinyle ou sur les CD, sur les CD? Tout. И то, и другое. Vinyle, CD, ordinateur. Vinyle, компакт-диски, компьютеры. MP3. Все. Еще вопрос. Наташа! Я Наташа, ваш менеджер, ты меня помнишь? How are you? Fine, I want to meet you. Я рада тебя встретить. And we are going to party tonight. Пойдем сейчас на вечеринку. Oh my god. Кто еще хочет на вечеринку с Фредериком? Et c'est maintenant. Это здесь, это прямо сейчас уже она. J'ai fini mon verre de vodka. Я прикончил мой бокал водки. It's a little bit funny, this feeling inside. Я не буду переводить, с вашего позволения. Еще вопросы или идеи, или пожелания, что должен сделать Фредерик? Я, к сожалению, не дотянусь до задних рядов, буду работать с передними. Tes idées à propos de ton nouveau film? Qu'est-ce que tu veux faire comme le nouveau film? Ah, alors j'ai un projet de film qui se tournera ici à Moscou. У меня есть идея фильма, который будет разворачиваться здесь, в Москве. C'est l'idéal. Это будет по книге «Идеаль», которая посвящена Москве. Это продолжение 99 франков. C'est la suite de 99 francs. Okay. He's reading in my mind. Он читает, я читаю его мозг, его мысли. Еще вопрос. It's
shitty. I can't make music. I wish someone asked me to bring my music. Кто-нибудь должен сказать, чтобы я... This is not. Yeah, there is no CD inside. There is nothing. Это не CD. Is there a DJ in this place? Если здесь You're a диджей, DJ. Come. Bring your music. Let's do it. I don't want to talk. It's boring. я не хочу говорить, это скучно, давайте поиграем лучше. Let's sing. I don't know what we can sing. Where is the bottle? You have the bottle? Bouteille. Бутылку на сцену. Вот только я не понял, воды или... Talk to me. Водки! Водки на сцену! Водку в студию! So, question? A question? Вопрос, давайте еще попробуем вопрос. Скажи, вот девушка тянет руку уже очень давно. Скажите, пожалуйста, вы сами довольны своей работой, своим фильмом «Любовь живет 3 года»? Ah, je me suis beaucoup amusé, j'étais très content, mais c'est pas à moi de dire ça, c'est à vous. Я очень, мне понравилось работать над фильмом, это был интересный опыт, но это вам судить о том, хороший фильм или нет. Et je sais pas si... Ben, en tout cas, on m'a demandé d'en faire un autre, alors ça c'est une bonne nouvelle. Но мне предложили сделать другой фильм, вот это уже хорошая новость. Il y a des gens suffisamment malades pour me demander encore un film. Люди настолько глупы, что просили меня делать еще один фильм. Клево. D'ailleurs, j'organise un casting, si jamais il y a des filles qui Он veulent... готов делать здесь кастинг, девушки могут ходить. Ce soir. Seulement les filles ou les garçons aussi? Ah, c'est un film sur la beauté féminine. Это будет фильм о женской красоте. Yes! Водка! Слушай, Лен, нужно чтобы что-то... давай. Просто эта бутылка с этим, с ограничителем, он все-таки... Он крут, но он не сможет пить из такой бутылки. I just don't know what to do with myself. I just don't know what to do with myself. Это народная английская песня. Thank you. Ah oui. Je me baladais sur l'avenue, le cœur ouvert à l'inconnu. J'avais envie de dire bonjour à n'importe qui. N'importe qui, ce fut toi. Je t'ai dit n'importe quoi. Il suffisait de te parler pour t'apprivoiser. Oh, Champs-Élysées, Pada, pada, pada. oh, Champs-Élysées, Pada, pada, pada. au soleil, sous la pluie, à midi ou à minuit, il y a tout ce que vous voulez. Champs-Élysées. Wow. Oh my God! What's happening here? Что здесь происходит, о боже мой? Am I dreaming because I've drank this vodka? Make me... Я мечтал об этой водке. So explain to me what this is exactly. It's a... Объясните мне, что это такое, где я оказался, что это за место? Is it a rock concert or book, Это рок-концерт book market? или книжный рынок? It's a rock market or... Это рок-рынок? I don't understand. It's a festival of Это music and... фестиваль музыки или что вообще такое? Explain me. Ну, расскажите мне, где я оказался? Что со мной происходит? He's just translating, he's not answering, you know. Это не ответ, это перевод. Okay. Welcome to Russia! Он хотел сказать спасибо, Кэп. Все-таки давайте вопрос попробуем. A question. Он в переводе. Small person. Господин Бекбедер, следите за новостями в России. И что вы думаете о явлении Пусси Райот? Qu'est-ce que tu penses по поводу Pussy Riot?
Ah. You know what? Free Pussy Riot! Of course. Yeah, but then, you know, everybody's saying that. Все об этом говорят. I'm sorry to agree with Madonna, you know. Не очень, но я согласен с Мадонной. You know, I mean, if I go to a church in Paris, Если я пойду в Париже I take all my clothes off and I yell and I don't know, I sing in a church. Если я буду петь в церкви, They will throw me out. они меня выкинут, They will kick me out of the church, but I will never go to prison. но меня отправят в тюрьму. If I do the same thing in Paris, I never Если я go сделал to то же prison. самое, что сделали они в Париже, то меня отправят в тюрьму. Maybe they asked me to pay like 100 euros, Может быть, он заплатит 100 евро штрафа, but that's all. ну и все, не более. So that's the problem. Вот в чем проблема. Sorry. Подойди поближе. Господин Бэкбедер, я тут. Добро пожаловать в Москву, это раз. Мне кажется, если вы сделаете подобное в Париже, ваши книги не будут продаваться. Oh non, au contraire. Не, наоборот. Si je fais ça à Paris, mes livres se vendent encore mieux. Если это сделаю в Париже, книги будут продаваться только лучше. Scandal is always good. Скандал это всегда очень хорошо. Scandal is promotion, you know. Скандал это хорошо для раскрутки книги. Хорошо, позвольте, пожалуйста, другой вопрос. Вы сказали, что книга будет издана о России, да? Она будет так... Нет? Она уже есть, да? Она к сожалению, не читал. К сожалению. Она будет настолько уже... Она вышла... Книга «Идеалы России» вышла 5 лет назад. Спустил момент во Франции. Хорошо. Она настолько же провокационная. Она вышла в России уже 5 лет назад, и она такая же провокационная. Настолько же, и меня интересует та же тема наркотиков, которая присуща 99 фактов. Провокация продолжается дальше в книгах, в ваших книгах? Da! Oui! It's okay. I mean, it's very bad for your health to take this. Это очень плохо для здоровья принимать наркотики. So don't do it. Не делайте этого никогда, дети. But if you have some, give it to me. Но если никто-нибудь есть, дайте их мне. No, what can I say? Что я хотел сказать? I want to say something. I want to say Я хотел что-то сказать, но я не помню. if we ask Putin to free the Pussy Если мы Riot, попросим Путина освободить Pussy Riot, okay, it's good. And we should also ask him to free Khodorkovsky, и попросим его освободить Ходорковского, because he's been there longer, you know, very long time. He's been in prison for a long он time. находится очень долго в тюрьме. Now it's time to forgive Это Khodorkovsky. время уже, пора уже его отпустить. So let's free all of them. Давайте их всех их отпустим из тюрьмы. I'm saying this because I see I have a TV camera, so, you know, Vladimir Я буду говорить Vladimirovich. в камере. Vladimir Vladimirovich. Владимир Владимирович, Listening to me, man? вы меня слышите? I know you're a good guy. Вы хороший парень, я знаю. Well, you know, I know you like literature and poetry. Я знаю, вы любите поэзию, So литературу. listen to me. Ну послушайте меня уже, ну ё-моё. Make this place a real democracy, okay? Сделайте это место демократии. So, Еще вопросы? У меня два вопроса, сразу предупреждаю. Первый вопрос. Ваша последняя книга, что-то бла-бла, апокалипсис, она уже переводится на русский язык?
Je sais pas. Я Non. не знаю. Peut-être que mon éditeur est suffisamment intelligent, il a compris qu'il fallait pas le traduire. Но, может быть, мой издатель настолько умен, что понял, что ее не нужно переводить. И второй вопрос. У вас очень красивые волосы. Каким шампунем вы пользуетесь? Je suis allé chez le coiffeur. Я пошел к парикмахеру. Parce que j'étais président d'un festival Я de был cinéma президентом фестиваля, кинофестиваля à Deauville в городе Довиле. la semaine dernière. Alors j'avais des coiffeurs dans ma chambre d'hôtel. На прошлой неделе у меня был парикмахер в моей комнате отеля, ну и вот. Et c'est pour ça que je suis coiffé presque aussi bien que toi. И поэтому я так же хорошо причесан и пострижен, как ты. Bah ouais. C'est incroyable. Ils connaissent Joe Dassin, quoi. Они знают Жо Joe fucking Dassin. Мать его, Дассена они знают. У меня два вопроса тоже. Первый вопрос, когда ждать вашу следующую книгу? Ouais, il faut que je l'écrive, alors donc... Ну, нужно, чтобы я сначала написал, поэтому это сложный вопрос. Je suis un peu paresseux. Я довольно ленив. Mais peut-être que je vais ce soir trouver l'inspiration. Ну, может быть, сегодня вечером я наконец поймаю вдохновение. Ну, даже, может быть, музу. Oui. Второй вопрос. Вы очень очаровательный мужчина. Расскажите, пожалуйста, какой у вас парфюм? Mon parfum, c'est... Мои духи это... Водка! C'est ça. Вот так. Mais vous avez des questions intelligentes? Может быть, у вас есть умный вопрос? Да, вы уже задавали, по-моему, нет? Vous voulez que je vous chante quoi? Demandez-moi ce que je voulais que А je может chante. быть, предложите что-нибудь ему спеть? Что ему спеть? Серж Гансбург. Serge Gainsbourg, ah ok. Je baisse et je viens entre tes bras et je me tiens. Ah. He's Jane Birkin, okay? Ah non, ça je m'en souviens pas. Это я не помню, это я не помню. Trop vieux, trop vieux. Слышь, старье какое-то. Все? Ouais. Ой, знаете, на самом деле у меня не вопрос, а просьба, пока не C'est pas le question, c'est le demande. Я просто говорила, что я иду на встречу с вами, ну как бы, не на личную встречу. Да. Вот. Я сказала, что вы очень красивый мужчина, и здорово было бы вас поцеловать. А мне сказали, что я никогда не поцелую Бигведера. Можно вас поцеловать? Trois fois, What's happening here? Дед Мороз исполняет желание. This is a crazy city. Mad city. На помощь помогите. Spasite извините. Et c'est un hommage à la littérature russe et à И la... это своего рода дань, я отдаю мне должное и показываю, как я уважаю русскую литературу. Un hommage à la beauté de ce monde ancien et prestigieux. Тем, как мне нравится этот старый, красивый мир. Et vous savez, vous ne vous rendez peut-être pas compte à quel point la Russie est synonyme de beauté dans le monde entier. Вы просто не в курсе, насколько Россия это синоним красоты по всему миру. Ne l'oubliez jamais, le monde entier admire l'âme, la poésie russe. Вы просто знаете, насколько весь мир любит русскую душу, русскую поэзию. On vous aime parce que Мы вас любим, vous souffrez, vous aimez ça, vous aimez le désespoir. потому что вам нравится безнадега. Vous êtes l'empire du désespoir. Вы империя безнадеги. Et c'est vrai, vous aimez
C'est pour ça que vous aimez boire comme les Вот Français. почему вы любите пить, как французы. Les Français adorent boire, et les Французы Russes любят aussi. бухать, и русские тоже любят бухать. Parce que cela enjolive le désespoir. Ну, это прекрасная безнадега. J'ai cassé l'ambiance là. Je crois qu'ils sont déprimés. Еще пара вопросов, потом будет подписание с Андрей Ксерокса. А можно мне тоже вопрос о просьбе? Моя девушка очень большая ваша фанатка. Она могла бы сфотографироваться с вами? Ah, mais qu'est-ce qu'elle va me faire en échange? Но что она сделает мне взамен? Question. Это вот девушка раньше. C'est pas en question intelligent, mais en question très très courte. Вы старинки пользуетесь печатной машинкой или читаете ноутбук, когда пишете свои романы? Est-ce que tu écris en machine à imprimer ou avec un laptop? Non, non, moi j'ai à la main, avec От un руки, stylo. все от руки, только с ручкой пишу. Откуда черпают вдохновение? Moi je suis un triste genre de attraction et tout ça. C'est des choses, pourquoi, ou situations. Non mais c'est horrible comme métier. Это ужасная профессия актрисы. C'est un métier horrible parce que tu dépends du texte et du désir des autres. Ты зависишь от текстов и мечтаний других людей. Moi, je pourrais pas faire ce métier, mais Я бы не мог никогда этим заниматься. mais cela dit, je suis un peu une actrice ce soir. Но я сегодня актриса немножечко, этим вечером просто. Je pense qu'il faut, si j'étais à ta place, j'écrirais un film, j'écrirais une pièce de théâtre. Если я был на твоем месте, я бы написал бы сценарий к фильмам, пьесы. Comme ça, tu contrôles au moins, tu contrôles ce que tu fais. Так ты хоть как-то контролируешь то, что ты делаешь. Tu as joué un rôle dans le film sur 89 ans, quelles étaient les impressions de ce procès? Он просто, я спросил его, он играл, может, кто видел фильм 99 франков, там Федерик играет некий три раза появляется в фильме и пугает собственного героя. Я спросил, как вы его впечатление об этом. Он сказал, что клево. I don't know what he's saying. Oui, j'ai joué dans, I did, and that's why I don't like to be an actor. Почему я как раз не хотел быть актером? Ну вот, знаете, уже какая-то истерика у девушек. Последний вопрос. Поделитесь сейчас. Не, еще. Так, тихо. Не. Второй раз не будет вопрос. Okay, У now. меня вопрос такой. Я считаю, что в книге «Взять» господин Бердер несколько покусился на честь и опыт с русскими женщинами. Как-то реабилитировать он будет наших девушек. Или l'idée de l'image de la femme russe dans pardon, est-ce que tu peux réhabiliter les femmes russes dans le truc? Alors justement, dans mon film, Вот в моем фильме как раз, qui va être adapté du livre, который будет экранизацией книги je vous promets de corriger cette я mauvaise обещаю image. вот все, что я сделал не так, исправить. Et les femmes russes ne seront plus jamais des prostituées de 14 ans. Русские женщины это не проститутки 14 лет, как там. Ce seront des mannequins de 13 ans. Это 13-летние манекенщики. Non, mais c'est pas vrai ce que tu dis. C'est pas vrai. Je ne suis pas d'accord. Он не согласен с тем, что он как-то покусился на образ русской девушки. Moi, j'ai écrit ce livre en pensant, au contraire, que j'écrivais une ode Я-то думал, что я пишу оду à l'éternité de la beauté вечности russe. русской красоты. Et pour moi, c'était une déclaration d'amour infinie à la femme russe. Это признание в любви русской женщины. Все, друзья, все. К сожалению, мы должны спасать. Il y a un groupe qui va jouer ou qu'est-ce qui va se passer là? Будет очень короткая церемония подписания книг в шатре Ксерокса, вон там вот. Non. Est-ce qu'on peut aller dans un bar pas loin, boire un verre? Может быть, можно пойти в бар рядом.
c'est pas moi qui l'ai organisé. Moi, c'est le monde. Okay, I want to thank you for coming, and I'm sorry that I'm not playing tonight. It's because Я очень извиняюсь за то, что я не играл сегодня вечером. It didn't tell me. So. Мне просто не сказали. Еще раз простите меня, I'm пожалуйста. happy. I love you, and I hope you love me. Thank you. Good night. Спасибо.